Продолжаем допиливать китайца. Значит, тарахтел подголовник у нас вот так вот. Естественно, когда сидишь на кресле, оно этих вибраций не имеет, звуков этих нету. Ну, я зачастую один езжу, и пассажирская, ну, очень сильно раздражала, прям категорически. Здесь мы под вот этой вот накладкой, которая так стоит, она вот на таких 4 клипсах, не боимся, вверх срываем, все спокойно срывается. Здесь мы имеем вот крепеж. Крепеж, ну не крепеж, это как втулка. Давай настраивайся, резкость. Это втулочка, она вставляется вот сюда. Вот так вот. Она имеет тут срез, поэтому по-другому его никак не вставите. Ни вот так, ни вот так. Вставляется только в одном положении. Значит, с этой я уже сделал. Банально взял изоленту, сейчас покажу, наклеил. Вот она у нас качается вперед-назад. Наклеил изоленту здесь, наклеил изоленту с внешней стороны. Плотненько встала, и все. Вот тут теперь ну, просто она никак не стучит, не тарахтит, ничего. Поначалу была мысль, что вот эти железки болтаются внутри. То есть внутри вот этого. Нет, там они очень плотно сидят, все хорошо. Болтаются вот эти вот пластиковые втулочки. Клеим изоленту, смотрим на результат. Вот так вот изолента наклеилась. Вот так мы это все делаем. Вставляем. Прям вот оно туго в конце входит. Щелк. Все, монолитно стоит. Сейчас соберу всю эту историю и проверим. Ну вот результат. Ну, сильно я качаю, он еще чуть может так вот. О! Я правая стучу, левая тарахтит. Вот у нас что у водителя. Кайф. Не знаю, может водительская сейчас сделаю так же. Решил и водительская, чтобы не тарахтело тоже. Поподробнее покажу. Вот они у нас внизу защелки. Снимается в принципе несложно. Я это делал вот таким образом. Сейчас покажу. У меня под рукой были ножницы, может быть у кого-то что-то другое. То есть банально вот отсюда аккуратненько так пык, и оно вот так вот подковыриваешь. Почему-то спереди. Пробовал сбоку, вот отсюда, сзади не очень идет. Вот отсюда так прям так хоп, без особых усилий снимается. Вот такие у нас втулочки. Сейчас их тоже обмотаю. И да здравствует тишина в салоне. Ну все. 2 раза. Чуть-чуть. Ай, ну не села. Все. Это ремень у меня. Вон она что. Тоже ремень никак не успокою. Все. Спинка не тарахтит. Вот тут все вот эти резинки. Вот это все. Ну, есть для этого силикон. Мы уже с ним ознакомились. Так что будем. Если оно будет скрипеть, это все вот тут просто проходите. И все, он не скрипит. В общем, в дороге показала себя отлично. Тишина полнейшая. Такое же, вот как будто машину сыновья с салона забрал. Тогда было настолько тихо. Потом вот эти, видимо, подголовники создавали микрозвуки. И вот этот такой громкий стук, треск, дребезг. Сейчас просто вообще 0 звуков. Ни единого. В общем, рекомендую заняться этой процедурой.